Всем привет, ребята, меня зовут Кирилл, и вы на моем канале. Если вы еще не подписаны на мой канал, то скорее подписывайтесь, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Сегодня я продолжаю свою неделю страшных историй. Как вам мой грим? Оцените мой грим. Это должен был получиться типа скелет. Правда, получилось полное говно, потому что я вам расскажу. Вот это вот знаете что? Почему у меня лицо не белое, а серое? Потому что, когда я себе красил вот это вот, мне краска попала в глаза. И вот это вот у меня потекла краска вместе с моими слезами, потому что краска попала в глаза, глаза пекли. Поэтому не судите строго, я не супер-мега какой-то там визажист, поэтому вот так вот получилось. Ну а я уже скорее перейду к истории. Один раз наши родители уехали куда-то в город, чтобы купить всякие вещи и тому подобное. Мы с сестрой опять остались вдвоем дома, и она решила к нам домой пригласить свою одноклассницу. Она пришла, она купила сухариков, но мы решили посмотреть мультик «Каролина в стране кошмаров». Мне тогда было лет 7-6, наверное. Вот, поэтому мне было достаточно страшно и жутко, потому что в то время мне действительно этот мультик казался очень страшным. Мы сели смотреть этот мультик, включили, и у нас потух свет по квартире. А тогда было достаточно темно. Это была зима, а зимой уже около 5 часов вечера уже темно полностью. И получается, выключили свет. Мы испугались, я тем более испугался. Мультик страшный в то время для меня был. И тут как бы еще свет пропал, и как бы везде все темно, нифига не видно без фонариков. И получается, мы слышим 3 стука в дверь. Мы пошли, посмотрели в глазок, никого не было. Мы подумали, ну типа, что за фигня, может, дверью ошиблись. А потом мы ушли в спальню, и мы слышим опять стуки в двери. Мы опять пошли, посмотрели в глазок, никого не было. Тогда моя сестра говорит. Эта история должна быть страшной, но то, что я сейчас скажу, это будет смешно. Моя сестра говорит. Так, я возьму нож и говорит своей знакомой. Ты возьми палку от швабры. У нас была поломанная швабра, и у нас была всего лишь палка от швабры. Она ей говорит. Так, ты возьми швабру, а ты, Кирилл, возьми свой деревянный молоток. Вот мы опять услышали стуки в двери, побежали как бешеные к этой двери, посмотрев в глазок, опять же никого не было. Мы уже сели пить кофе, и мы слышим опять стуки в двери. Мы пошли, смотрим в глазок, опять никого нет. И тогда мы решаем, что мы будем смотреть в глазок и ждать следующего стука. Может, мы увидим, кто подходит, может, над нами кто-то шутит из друзей или еще что-то. Ксюша смотрит в глазок, и там ровно на 7 минут подходит какой-то взрослый мужик в кепке, в капюшоне, и начинает тарабанить нам в двери. Он вот так вот ручку дергал, пытался открыть дверь. Но, слава богу, у нас дверь была закрыта. И тогда Ксюша со своей одноклассницей сели на кровать, начали прислушаться к всяким шорохам, стукам, шагам. Просто начали прислушаться. И тут у нас включился свет, мы обрадовались. И получается, где-то через минуты 2 свет начинает мигать. Мы пошли, посмотрели в глазок. А там стоял этот мужчина и просто смотрел в глазок. И тогда моя сестра говорит. Что вам нужно? Уйдите отсюда. Мы опять пошли в спальню. Мы слышим, как наша дверь начинает потихоньку открываться, замок. И моя сестра звонит родителям, объясняет им, что вообще произошло. Потом мы слышим, как из подъезда кричит голос. Посмотрите в глазок. Мы идем, мы все посмотрели в глазок, и мы видим лицо этого мужчины. Он прям смотрит в наш глазок и жутко улыбается. У него зубы были, это были как будто не зубы, а какая-то гниль уже. И были черно-желтые, просто жуткое, мерзкое, противное лицо. У него кожа была желтая, желтоватая кожа была. И он просто смотрит в глазок. И этот человек произносит фразу. Вы все равно не сможете сбежать. Я открою дверь и убью вас. Мы услышали эту фразу. Мы приняли окончательное решение, что нам нужно как-то убегать с квартиры, но через дверь мы не можем выйти, потому что там стоит он. Мы понимали, что он в скором времени взломает замочную скважину и зайдет в квартиру, потому что он эту ручку, дергал. Мы думали, она просто отпадет, оторвется ручка. Он опять начал ковыряться в замочной скважине. Мы понимали, что он в скором времени зайдет в квартиру. И мы будем в квартире с этим сумасшедшим человеком. И мы принимаем решение, нужно как-то валить с квартиры. А мы живем на 1-м этаже, и довольно быстро и легко спуститься с окна. Мы принимаем решение валить с квартиры через окно. И я своей сестре говорю,
но окно же будет открыто. Если кто-то это увидит и залезет в нашу квартиру и обворует нас. Моя сестра мне отвечает: ничего страшного, главное, мы будем целы. Мы лезем через окно. Первая полезла Ксюшина одноклассница. Она слезла, выпрыгнула с окна, все хорошо. Второй полез я. Я кое-как слез. Потом слазит моя сестра. Мы слезли, мы тихонько на носочках пытаемся посмотреть, вот так вот глазком глянуть, что творится в подъезде, что он там делает. Мы вот так вот смотрим, выглядываем, а он стоит вот так вот ровно перед нашими дверями и говорит: вот вы где. И начинает бежать. Моя сестра меня берет на руки, и мы начинаем просто бежать с ног, не глядя, потому было полностью темно, не горело никаких фонарей. Мы бежим, куда глядят глаза, куда нас унесут ноги. Мы бежим, мы оборачиваемся, этот человек бежит за нами, периодически смеется, и он просто бежит за нами. Мы не знаем, куда бежать, мы просто бежим вперед. Мы не видим никаких бордюр, мы просто бежим. Потом мы решаемся забежать в сараи. Мы побежали туда, начинаем бегать за вот этими всякими сараями, гаражами, начинаем просто бегать вот так вот вокруг них от этого человека. Он периодически смеется и кричит нам: вы от меня не убежите, типа, я вас все равно убью, я вас догоню. Вот, получается, мы выбегаем на дорогу. Мы видим, как едет машина. Мы поворачиваемся просто назад, и мы видим, как этот человек почти нас догоняет. Мы кричим машине, водителю, может, он услышит, чтобы он остановился, помог нам. Но он просто проехал мимо, а этот человек уже просто почти догнал нас, просто на вытянутой руке он почти нас догнал. И тут мы резко опять начинаем бежать, потому что мы поняли, что машина не остановится, нам никто не поможет. Еле как мы оторвались от этого человека, мы идем домой. Открываем квартиру ключами, заходим в квартиру, мы идем по коридору, смотрим направо, и видим, как этот человек сидит за столом с ножом, поворачивается, смотрит на нас и говорит: вот вы и попались. Что ж, ребята, вот такая вот у меня история получилась на сегодня. Я надеюсь, она вам понравилась. Если она вам понравилась, ставьте лайк. Если вы забыли, то скорее подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Вот такая вот у меня получилась история. И если вам нравятся страшные истории, то обязательно нажимайте на колокольчик. Ведь неделя страшных историй продолжается. Ну а я вас всех люблю, целую, обнимаю. Всем пока-пока.